Как успокоить ребенка без слов? Ребенок плачет, кричит, истерит, совсем тебя не слышит. Никакие слова не помогают. Что же делать? Два простых шага. Первый шаг – просто обними. Не дави, но держи достаточно уверенно. Если ребенок не дается, положи руку на плечо или рядом. Второй шаг – начни громко и демонстративно дышать, растягивая вдох и выдох и произнося эти слова. Вдох. Выдох. Дыши медленно, шумно, заметно. Через минуту ребенок начнет синхронизироваться с вами неосознанно, и его дыхание начнет приходить в норму. Ниже в описании делюсь игрой, в которой еще 55 стратегий, как успокоить ребенка быстро. Попробуй обязательно и делись в комментариях, помогло тебе или нет.